Мисюра Лариса Анатольевна, заведующая дошкольным образовательным учреждением номер 17, Колобок. Ну, в последнее время очень актуальным стало в дошкольных образовательных учреждениях национально патриотическое воспитание, поэтому очень много уделяем этому вниманию. Очень много у нас встреч с военными ребятами. Поэтому в праздник решили ему вот сделать такой маленький сладкий сюрприз. У нас есть волонтерская помощь, которая завозится в детский сад. И вот на основании ее мы порадовали ребят украинской армии от малышей Украины. Нет, не впервые. Мы очень часто печем ребятам, именно в Песке, в Опытное, которое на боевых позициях очень часто волонтеры заводят продукты, и наши девочки, наши повара готовят ребятам пирожки. Полковник Хакимов Марат Марсович, замначальника висковой комендатуры Миста Константиновка. Наши военнослужащие, естественно, вдали от дома соскучились по такому, ну, по сладкому будем говорить. Вот, военная пища мы сами, мы сами готовим. Вот, и приятно, когда вот, садик номер 17, Колобок, нас поздравил с нашим наступающим праздником, 15-летием ВСП, который будет 19 квитня вот, уже 15 лет, с 2002 года. И недавно мы провели еще одну акцию, значит, 5 числа мы в школе номер 5 провели там нашу акцию войсково патриотического выхования детей, значит, показали наше спецоборудование все. Вот. Дети, после того, как мы наши выступили два военнослужащих, вначале, как бы так, дети были немножко не понимали, что это за структура. Я сказал, что эта структура входит в состав вооруженных сил. Украины, это спецподразделение. И по окончании нашей вот этой акции, значит, четверо школьников изъявили желание проходить в дальнейшем, в будущем службу в органах искового службы правопорядка. Предоставляли какую-нибудь помощь? Или... Да, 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 да. У нас да. Ну, как бы волонтеры тоже помогают нам. И мы решили такую акцию доброй воли. Ну, излишки мы отдаем садику. Не только этому садику, кстати говоря, а еще садик есть возле школы номер пять.